Давайте, господа, сейчас я вам чуть-чуть подготовил тут небольшие интересные темы. И мы сейчас перейдем к нашей, это основная тема, наша постоянная тема взрывы домов в Москве. Я ее быстро на этот раз не буду много вас утруждать, но очень интересные моменты. Когда ты пересматриваешь эти видеокадры разные, которые тут есть в интернете, то все новые и новые факты открываешь. Так вот, смотрите, взрывы домов, 1999 год, сентябрь месяц, Москва. Представитель ФСБ, так называемый Зданович, нам рассказывает, сейчас я вам покажу, и давайте посмотрим, если звук, не получится ли так, что опять у меня где-то что-то тут отключил. Так, сейчас давайте сразу проверим, есть звук или нет. Одну минуточку. Так, и вы мне сразу напишите, если не будет звука, сразу сообщите мне, что нет звука. Да, я вам сообщу. Так, давайте, смотрите, это Зданович. Этот человек, первый человек от ФСБ, который озвучил, что чеченский след, чеченцы связаны, эти взрывы домов связаны с чеченцами, обучались у Хатаба, у Басаева и так далее. Это вот первая озвучка идет вот от этого человека. Этот человек прекрасно знал. И я вам сейчас открою один секрет. Очень интересный момент я тут накопал. И почему Зданович в теме, да, вы сейчас поймете. Потому что не в теме, конечно, вы туда не подключили бы, но смотрите. Сегодняшнего взрыва с обстановкой на Северном Кавказе. Это напрямую связано, естественно, с действиями, которые происходят в Дагестане. Есть звук, скажите, есть звук картинки, вот то, что вы видите, вот видео. Есть звук, отлично. Вот, это Александр Зданович, начальник ЦОС, там по связям, короче, центральный отдел связи, что ли, как так называется. 13 сентября, взрывы домой, это уже второй взрыв дома, имеется в виду в Москве. До этого был взрыв в Буйнакске. Объявлено, что наши войска, в общем-то, серьезный перелом наступил, и наши войска уже заняли многие населенные пункты. Поэтому это скоординированные акции, и я не могу это отрицать. И, к сожалению, на сегодняшний день вот те жертвы, которые... Еще раз, смотрите, напрямую связано с тем, что наши войска освободили много населенных пунктов. Это все речь о Дагестане. Какие там много населенных пунктов, о чем он вообще говорит. И он рассказывает, что вот у чеченцев, ну, как бы речь идет о чеченцах, и Лужков об этом говорил, вы видели, и так далее. И вот сейчас вы видите, что происходит. Человек прямо указывает, что это мы виноваты о том, что эти дома взорваны. Внимание, пожалуйста. Связано, естественно, с действиями, которые происходят в Дагестане. Вчера было объявлено, что наши войска, в общем-то, серьезный перелом наступил, и наши войска уже заняли многие населенные пункты. Поэтому это скоординированные акции, и я не могу это отрицать. И, к сожалению, на сегодняшний день вот те жертвы, которые здесь случились, они подтверждением, что это спланированная акция продолжения той, которая была в Печатниках. По предварительным данным, мощность взрывного устройства... Так, на этом я вас запомнили, вот это лицо, да? Сейчас я вам его, чтобы вы его еще раз увидели, покажу. Вот, смотрите, запомните эту рожу, да, Зданович. Так, смотрите. Теперь Зданович сидит в студии НТВ, где у них как раз идет обсуждение, что в Рязани уже их спалили с поличными. Смотрите, что говорит Зданович тут. Так и не понял, почему же потребовалось 2 дня для того, чтобы объяснить миру, что это учение. Ну, честно говоря,
Просто это необъяснимо. Именно для того, чтобы посмотреть всю цепочку действий, в том числе и по поиску возможных террористов, поэтому, естественно, мы не объявляли, что это учение. Это нельзя было предупредить, что? Знаете, я думаю, несостыковки какие-то могли быть, но в ходе учений, в ходе учений проверялось. Эта передача уже после того, как в Рязанский Сахар, да, уже когда задержаны уже, получается, эти террористы из ФСБ, уже отпущены они, вот происходит вот этот диалог. Но смотрите, что он говорит 14 сентября, после второго взрыва в Москве, по факту третий взорванный дом, что говорит Зданович на НТВ в передаче Татьяны Митковой. Тоже вот это очень важно, смотрите. В течение суток-двух это спокойно можно было завести и подготовить к взрыву. Он рассказывает, что это быстро можно было сделать, в течение суток-двух завести и сделать взрыв, произвести взрыв. Но он не рассказывает, что для того, чтобы снять помещение, суток-двух недостаточно. Да? Если у тебя есть помещение, то мешки завести, конечно, не проблема. Но это не главное. Смотрите дальше. Она доставляла сюда под видом мешков с сахаром. Еще раз. И подготовить к взрыву. Она доставляла сюда под видом мешков с сахаром. Мешков с сахаром. Одну минутку. Смотрите наверху. Видите, вот здесь. Это 14 сентября 1999 года. То есть в Рязани были задержаны 22 числа террористы путинские. И 23 уже начали бомбить окрестности города Джохара, столицы Чеченской Республики Ичкерия. Смотрите, запомнили. 14 сентября. 14 сентября. Он говорит, что террористы завозили под видом мешком сахара. Смотрите. Вы уже, наверное, поняли, о чем я, да? Это уже 23 или 24 сентября, где Патрушев на совещании силовиков, там, слабовиков российских, услышал от Рушайла, что задержаны, и вот он выбегает из зала заседания и сразу журналистам рассказывает. Смотрите. Что не совсем четко сработали, это было учение, там был сахар. Не совсем четко сработали, это было учение, там был сахар. Вот, смотрите, это очень интересный такой момент получается. За дней 10, наверное, до этого представитель от ФСБ говорит, что мешки завозились под видом сахара. И тут они делают учение тоже под видом сахара. Как-то совпадение, не думаю, как говорится. Это их реальная задача была завозить мешки под видом сахара. Так, сейчас вернемся к этому взрыву, где на месте убийства, где они убили людей, вот этот Зданович стоит и нагло рассказывает нам, что мы являемся убийцами их женщин и детей. На сегодняшний день вот те жертвы, которые здесь случились, они подтверждением, что это спланированная акция продолжения той, которая была в Печатниках. По предварительным данным, мощность взрывного устройства на Каширском шоссе могла составить в эквиваленте от 300 до 400 килограммов тротила. Уголовное дело, заведенное по факту взрыва на улице Гурьянова, теперь объединяется с делом о сегодняшнем взрыве и передается в ФСБ, сотрудники которой с сегодняшнего дня переходят на круглосуточный режим. Тем временем спасатели говорят, что уже через несколько часов погибших от взрыва на Каширском шоссе, видимо, начнут считать десятками. Работы близятся к той стадии, когда верхний слой завалов уже снят, и дальше начинается пласт, где тела буквально перемешаны с кирпичами и домашним скарбом. По последним данным, из 126 жителей дома погибшими считаются уже 45 человек. ГУВД Москвы объявил телефоны Московского уголовного розыска, по которым правоохранительные органы просят звонить тех, кто может сообщить сведения о проживавших в доме. 298-60 и 293-43. Это позволит точнее определить количество людей, которые могут находиться под завалами. Представители правоохранительных органов просят сообщить любые сведения, касающиеся взрыва. Телефон экстренной информации начал сегодня работать и в Главном управлении по борьбе с организованной преступностью МВД России. Если у вас есть какие-нибудь сведения касательно сегодня
сегодняшнего происшествия, позвоните, пожалуйста, по номеру 204 89 10 или передайте свою информацию по факсу 204 88 60. Анонимность гарантируется. Сейчас с нами на прямой связи наш корреспондент Елена Погорелова, которая находится на месте происшествия. Елена, здравствуйте. Здравствуйте. Елена, какие данные о погибших на это? Отмечали, что 47 человек погибших работы. А хотела бы продиктовать телефон морга, куда свозятся тела погибших. Так. 246 60. Да, мы сейчас дальше уже не будем это смотреть. Подготавливались террористы, завозили под видом сахара, и оказалось, учения проводят тоже с мешками под видом сахара, и там оказался сахар. Да? И вот кто из них говорит правду? Зданович, который говорит, что мешки под видом сахара завозили, или тот, что Патрушев, который говорит, что это были учения. Получается, Зданович говорит правду, террористы везли мешки под видом сахара, ФСБшники везли гексоген под видом сахара. Он сказал правду, получается.